Уважаемый председатель Организационного комитета Международного юношеского турнира по теннису в памяти Марии Александрович Черницкой построй. Слово для приветствия имеет председатель Организационного комитета турнира ректор Харьковского государственного университета профессор Свич Василий Антонович. Дорогие участники международного юридического чемпионата по теннису, разрешите мне от имени профессорского преподавательского состава, сотрудников, студентов, Ассоциации международной, Украины поздравить вас с открытием этого чемпионата. Пожелать вам творческих успехов и хороших достижений. Такие события бывают не так уж часто. Но именно в этих школах готовятся будущие чемпионы мира, чемпионы Олимпийских игр. И это очень прекрасно, что сегодня мы на этом чемпионате собрались Харьковском государственном университете, которые способны принять достаточно большое количество юношей, которые смогут показать свои достижения в данном виде спорта. Я хочу вам пожелать, прежде всего, успехов, крепкого здоровья, успехов вашим тренерам, вашим родителям и всего самого наилучшего. Желаю вам успехов, дорогие ребята!